Ну вот мы видим на уютной э, тоже такое объявление провокационное. Не будет этого. Причем наклеено э, поверх реальной встречи. Ну вот на Халтуре должна быть встреча. наклеено второе объявление вот фальш вот реально ну вот на Зайчьем переулке я вижу то же самое этой встречи не будет Приклеена на совесть добрый день Добрый день. Вы живете здесь, да? Да, живу в этом районе. Э, Скажите, я, я вижу, вы срываете объявление. Дело в том, что я сегодня вышел на улицу, посмотрел номер телефона. А Вдовиченко вот был в нашем районе уже. И думаю, это не может быть, что второй раз неделя не прошла. Позвонил по этому телефону, казали, сказали, что вот это, по-видимому, кто-то специально наклеил, чтобы люди пришли и злые были, и чтобы... Э, что он не пришел потому что когда я сказал по этому телефону что на 15 часов возле каплички то оказалось что в городе тоже развешены в других местах что тоже э, на 15 часов встреча с это это первое и второе когда объявление вешают вот есть стенка где объявление вешают да? это специально кто-то Делаешь, чтобы вешать, чтобы люди были злые, что вот видите на двери, и так заклеено, что практически оторвать нельзя. Вот, смотрите, вот. У меня ногти, и то я оторвать не могу. Понятно, спасибо. То есть вы возмущены, в принципе. Я в возмущен этим, потому что по телефону позвонил. Я не есть сторонник Утовиченко. Но факт есть фактом, что зачем людей собирать и 16 числа он был в нашем микрорайоне, вот на Зиньковской, где сейчас, опять повесили возле каплички. Из-за этого у меня сомнение получилось, и я взял и позвонил по этому телефону. Понятно, спасибо большое. Пожалуйста.